Ну чё, народ, поплыли? Ой, раз. Граем море зеленое. Ихі день дура. Як тебе не любить, Кия в ми. И припев по понале. Мила, моя, люба моя. Ой. Мила моя, люба моя, сонця, ясен світ, я несу, хоча в тебе, безплакитний світ, я несу оставці руки, радісні пісні, а в руках несу я ласку від тебе з Картина кофеина. Нехай, зори танец искрами в небе. Витеря весь вистом далеким. Нехай, шлях тернистый, нелегкий. Хвилі не дают дописти до тебе. Хай мусти провисает. Да, <music> Хмари тягнуться сами над містом. Прозервуть в небе все так барвисто. Следи дождь заметает, а визнай. На шляху на гуде пусте, пусте. Угадаешь, что в кастрюле-то, да? С меня лайк и комментарий. Ну что, дорогие друзья, черговый рабочий день начинается. Чтобы не плакать. Я смеялся. Так, Киев, вечер, дождь. Самое время поговорить. А разговаривать я с вами буду, знаете, как? Вопросами. Вопрос номер один. Как так получилось? Что у нас в детстве украинцы воспитывали себя чувствовать в Украине как дома. А когда ты выходишь во взрослую жизнь, ты чувствуешь себя здесь как в гостях. Я не чувствую себя как дома. Я украинец в Украине. Я не чувствую себя как дома. Это все были детские сказки. Но у меня есть ответ на этот вопрос. Я чувствую себя в гостях, потому что я среди тех, кто чувствует себя здесь в гостях. Если они себя чувствуют как в гостях, то и я родной должен чувствовать себя а здесь как в гостях. А мне это не нравится. Мой вопрос номер два какой момент охуевания заменили на привыкание? какой момент вы перестали охуевать с того, как все плохо, и привыкли к такому моменту, что это стало хорошо? Вопрос. На него я еще ответ не нашел. Шановные испевичизники, дорогие мои народы, Тривая бесперервный марафон рабочих дней. Я уже сбылся из розрахунку. Але що я вам могу точно сказать, это то, что сегодня неделя, завтра, післязавтра завтра и короче, остается три дня, Незважаючи на эти три дня. И я отработал, я даже специально взял не 30 дней, а 31, потому что, чтобы было более честно, через три года, через три дня буду 31 один день беспрерывный, рабочий с чем вы меня сможете и поздравительно привітати? Ребята, спокойно, все под контролем. Я просто сегодня снова был актором. Шановное товариство, YouTube спільноти, на ютубство, угадайте, что сегодня ночью было и почему я снова не займусь спортом, потому что не выспался. Так, больше новостей нет. Сейчас подождите. Тут громко, но я не виноват. Так, ну в целом мы сегодня предпоследний день. Прикиньте, ребята, это наконец-то заканчивается. Предпоследний день рабочий. 30-й, завтра 31-й. И все, месяц сделать вот турбулентность. Я сейчас иду за минимальной дозой Укрэнерго. Что я имею в виду, я объясняю. Минимальная доза Укрэнерго это когда ты берешь якобс 3 в одном, потому что тебе не хватает на полноценный кофе заводной. Так, на годину, куда 19-та -го година. Саме час поїсти яєчню і лягти спати. Завтра в столиці України. День жалоби. Ну що, дорогі друзі, 31 день без вихідних, місяць без вихідних і опція налево. Да, ребята, коротко, тезисно, підсумовуємо підсумки. Е, було по різному, було тяжко, було цікаво, було весело, було дуже тяжко, було вже пофігу, було вже не пофігу, було по різному. І в зв'язку з цією подією, в зв'язку з тим, що місяць без вихідних Ілюша вирішив шукати собі нову роботу. Е, тому давайте буду тримати вас в курсі забиті.